Уся Росія має бути звільнена від путінського режиму. Легіон «Свобода Росії» та російський добровольчий корпус повернуться в Білгород, а також і Москву. Про це заявив лідер російського добровольчого корпусу на брифінгу. Він сказав, що операція на території Білгородської області пройшла успішно. Нагадаємо, що 22 травня у Білгородській області пролунали вибухи, а згодом у медіа з'явилася інформація про прихід на цю територію російських добровольців. Згодом в області запровадили режим контртерористичної операції. А також почали проводити термінову евакуацію ядерних боєприпасів зі сховища. Ну і зараз з нами на зв'язку позивний Цезар легіону «Свобода Росії». Цезарю, вітаємо. Честь имею. Цезарю, то чи можна вже зараз повідомити суспільству, розповісти, в чому полягала суть операції у Білгороді, які здобутки в результаті цієї місії і все ж таки, які втрати поніс ваш легіон? Наша миротворческая операция в Белгородской области имела под собой несколько целей. Во-первых, жители Белгородчины обратились к нам с просьбой о проведении миротворческой операции, поскольку многие из них устали от войны. Мы провели разведку боем. Это первая наша операция на территории нашей Родины и первая совместная операция с РДК. И она прошла успешно. Дальше масштаб этих операций будет только нарастать. Мы нанесли поражение вооруженным силам Российской Федерации, ФСБ, Росгвардии и Министерству обороны. Мы показали русскому народу, что возможно создание очагов сопротивления для борьбы с путинским режимом на территории России. И мы показали Украине, России, мировому сообществу, что Россия, российская армия – это колосс на глиняных ногах. Мы, скажем так, решили еще и важнейшую информационную задачу тем самым. О результатах операции военных я скажу следующее. Уничтожена Белгородщина. Да, в состав демилитаризованной зоны в будущем, после того, как война будет окончена, войдут... Демилитаризована зона Белгородщини. Тобто, яка прикінцева мета цієї зони? Демилитаризованная зона будет находиться не только в Белгородской области. В нее войдут все приграничные области России. И сама Россия по окончании этой войны, которая закончится... сменой путинского режима и восстановлением демократии, сама Россия не будет представлять опасности для соседних государств. Она будет жить мирно и заниматься созидательным трудом. Добре, тоді давайте все ж таки ви не договорили щодо втрат противника і ваших втрат. Втрат саме з боку легіону «Свобода Росії». По нашим потерям у нас погибло 2 наших побратима, 10 человек получили ранения. Потери противника составили до 2 рот, около 10 единиц техники было уничтожено, 5 единиц техники было захвачено, несколько человек из состава ФСБ были взяты в плен. Но цифра не окончательная, поскольку хотя штурмовые подразделения вышли с территории Российской Федерации, наша артиллерия и группа БПЛА продолжают работу в районе, поиск и уничтожение противника, его подтянувшихся резервов. Уточнення, Цезарю, ФСБшники самі здавалися в полон, чи все ж таки з боєм доводилося їх затримувати? Они драпали, как зайцы, и сдавались в плен. Тепер ще питання, чому все-таки Гайворонщина стала таким місцем повноцінної військової операції,
І, по суті, ваші бійці говорять, що такий маркером вона стала для вашого росту і, зокрема, для вашої медійності. Але чи стало після цієї операції більше охочих росіян вступити в Легіон? Як це, скажімо, було після звільнення Київщини від окупанта? Тоді росіяни захотіли підтримати Збройні сили України і захотіли боротися за вільну Росію. Конечно, успешная операция в Белгородской области добавила нам сочувствующих сторонников и желающих присоединиться к нам в нашей вооруженной борьбе. Помимо этого, у нас есть огромное количество наших соратников из всенародного движения «Легиона», которые проводят диверсии на территории России, уничтожая объекты военной инфраструктуры, военкоматы, железнодорожные пути, то есть всячески способствуя скорейшему окончанию войны. Поток добровольцев, поток желающих к нам растет постоянно по мере наших успехов на фронте и по мере того, как россияне понимают, что только силовым путем, только вооруженной борьбой можно окончательно завершить эту войну и сместить путинский режим. Дивіться, для того, щоб брати участь в місіях з того ж Легіону «Свобода Росії», ці добровольці мають вступити, а відтак вони мають прибути в Україну. Чи ви все ж таки покладаєте надію на те, що партизанський рух в межах, власне, створеного Легіону «Свобода Росії» або ж РДК, або іншого, буде діяти саме в тилу, всередині Російської Федерації? Все верно. Есть два варианта для желающих присоединиться к нам. Те, кто хочет вступить в вооруженное крыло Легиона, выезжают за пределы России, связываются с посольством Украины, желательно при этом связавшись до этого с нами и пройдя необходимую проверку. И после этого в посольстве Украины они получают дальнейшие инструкции, как им попасть на территорию Украины для защиты ее свободы и для освобождения нашей Родины в дальнейшем. Те, кто остается в России, выходят с нами на связь, организуют партизанское движение, которое ширится и растет. И в дальнейшем они уже, когда отряды нашего легиона зайдут в Россию, они смогут там непосредственно присоединиться к вооруженной борьбе. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Успіху, перемог вам, перемог нам усім в спільній, в досягненні спільної мети. Позивний «Цезар» Легіону «Свобода Росії» був в марафоні «Єдині новини».